35 35 я пропоную транспортного седан авто, едем на ПНД. 35-е, пожалуйста. 35-е? Я вам ничего не отказываюсь. Не отказываюсь от прохождения, от ничего. Я не отказываюсь ни от чего. С 35 пятой, пожалуйста. И дальше мы будем общаться. С 35 пятой и все. Я вам не отказываюсь надавать никакие документы. Так, я, я собачую. А как она должна соответствовать? Так вы ж мне не надали документы никакие. Почему, почему я должен вам повторять одно и то же, если вы мне не надали никаких документов? Вы меня можете... Я правильно полиция, понимаю? То есть полиция сейчас может останавливать без причины, без причины остановки и проверять документы. Я правильно понимаю? Вас зупинили, вам назвали пункт 35, какие вам документы А вы правильно, смотрите, смотрите, ваш старший, еще раз можно, пожалуйста, представьтесь. Чигрин Антон Игоревич. Чигрин Антон Игоревич пробил мою фамилию, имя по этой машине. У вас подтянулось то, что есть документы, есть права. Я правильно понимаю? Смотрите, и мы вернемся к 35-й. И мы вернемся к 35-й. Причина, пожалуйста, остановки. Вы говорили, что есть... так Что вы, как водитель, керуете законом Украины про дорожный рук и правом дорожного руху. Так, так. Согласно пункту 2.4, водитель зобов'язаний на вимогу поліцейського приділити документи, які зазначені в пункті 2.1. В пункті 2.1. Что у нас сказано? 2.1а – это посвящение водителя, 2.1б – это доступ про регистрацию транспортного заказа. А в каких случаях я их должен предоставить? На вимогу полицейского То есть вы можете меня остановить и просто требовать мои, мои документы? Смотрите, чтобы вы не думали, что я вам... Право дорожного руху. Та да, причому здесь правила дорожнього руху. Мні 35 п'ятої, пожалуйста. То, водій. Чого ви лізіте Причина остановки мене остановили на машині. До поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також предділити для перевірки документи, зазначені в пункті 2.1. Повертаємось Повертаємося пункт 2.1. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення на право. Керування транспортным засобом відповідної категорії, реєстраційний категории, регистрационный документ на транспортный засіб і так далі. и так далее. В каких случаях я их должен предоставить?